Приветствую вас, бандиты. прийшла посилка мені з аукціону Violet. Ссылочка під відео також закріплена в комментариях. І що хочу спитати у професіоналів, хто по почте розбирається. Я заходив на днях, і мені сказали, що саме дешево 80 гривень. А тут людина мені прислала за 68-20 гривень. Як таке може бути? Що вони там по я не можу зрозуміти. шарить напишите в комментариях, а мы открываем сейчас посылку и покажем, что тут есть. Говорят, не повезет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет. Так, я не понял. Гамлет, это не мое. Вот это движище, что там написано? Мурученец, Александр Владимирович Так, гляну, что это за номер Да, ми Так, непонятно, что это мне пришло, конечно в такой коробке запечатанной. Вараж написано, да. О, я ж уже злякався. Ну, будем открывать. Что это за новые фокусы такие уже попридумывали. На аукционе Биолити. Ой, Запечатано все. О, о, о це, джин, це страх наганяють на мене. Позапечатували вже коробки. ну я побачив туалетну бумагу, думаю, це моє по-любому. глянь що роблять. Пугають мене, що я не то вже забирав на почті, думаю. Но вот это моє родное. накупляють станки вже, запечатують все подряд. Не, чтоб изолентой, любимой моей, ты я уже понимаю, а то, фу, злякали аж, думаю, придется опять на почту идти. Купил я вот такие вырубы мастерства, загубленные, по одни сережки, вот такая сережка, вот такая сережка, я купую коллекционер сережек загубленных. Так что, кому интересно, заходите на аукцион Виолити. Ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Для тех, кто долго видео не любит дивиться, я вот так покажу по-быстрому. А для остальных сейчас вы ему еще покажу отдельно красоту этого мастерства. Так, вынимаем по очереди. Вот, видите, какая сережечка классная. Мне кажется, что это даже какая-то древняя. Похоже, знаете, раньше даже чуть на мужскую пираты носили в носе. Пробу раздеваться не будем, мы, потому что слишком долго. Вот, какая красота с камнями, Сваровский. Кто знает, может в серебре будут какие-то драгоценные камни? бы, навряд ли, я думаю тоже. Что в серебро пхать алмазы или бриллианты? Вот Сережечка это. Напишите, может, у кого была Сережка. Кстати, переходите в наш Телеграм. Там со мной можно будет договориться. Я буду выставлять свою коллекцию попозже. Сережек там на продаж. Может, кто-то у кого-то тоже одного поломана Но если у кого есть такая, можно потом приделать усик. Ножку. Приходите в телеграм-канал Антиквар. Там уже много кто перешел И тоже будете скидайте что-то, продавайте. А лучше аукцион Виолити. Там администраторы за всем следят. Чуть что накажут. Если найдут, как кажут. Вот такая сережка интересная. И вот такая с черным. Кто разбирается, что это за камень, напишите. Буду дуже вдячный. Вот раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь сережек. Вот таких гарных я купил на аукционе Виолити. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Заходь. Не бойся, выходи, не плачь.